У Кафки почти все притчи загадочные, но есть как бы особо загадочные. Вот сейчас хочу одну прокомментировать. Она называется «Стук в ворота», и объяснить, почему я ее выбрала, именно чтобы показать особый такой стиль повествования Франца Кафки. Сейчас я частично прочитаю ее, она не очень так короткая, не очень длинная, с купюрами. Итак, значит, двое идут по дороге, брат и сестра, да? А дальше вот что случилось. Скорее, это случилось в знойный летний день. По дороге мы с сестрой проходили мимо запертых ворот. Не знаю, из озорства ли или по рассеянности постучала моя сестра в ворота. Или не постучала вовсе, а только погрозила кулаком. Вы знаете, основное событие крайне какое-то, такое мелкое какое-то, повседневное. Просто всего-навсего постучала в какие-то ворота. Но это как бы событие, оно уже подвергается сомнению. Постучала или не постучала? Вот обратим на это внимание, потом я еще об этом буду говорить. И как только она постучала, или даже, может, не постучала, а только хотела постучать, сразу же стали открываться, это я уже своими словами пересказываю, открываться двери каких-то соседних, значит, вот домов, из них выходили люди очень напуганные. Вот, и это уже как бы первая такая загадка, да? Почему они так испугались? Вот. И сразу же они заявили, что не только меня, не только мою сестру, но и меня привлекут к ответу. Я только кивал с улыбкой. Все мы смотрели в сторону усадьбы. Так, видя вдалеке клубы дыма, ждешь, когда же пробьется пламя. И правда, вскоре в распахнувшиеся ворота въехали всадники. И вот последствия этого стука. Въехали всадники, прям как всадники апокалипсиса. Облака пыли застилали все. Не успел отряд скрыться во дворе усадьбы, как очевидно, я вернулся назад и поскакал по направлению к нам. Так, подождите, что-то я запуталась. Так, сейчас. Они тут же поскакали назад и по направлению к нам. Я старался удалить сестру, чтобы самому уладить дело. Она противилась, не желая оставлять меня одного. Я стала ее уговаривать. Наконец она согласилась, отправилась домой, чтобы переодеться. И тут как раз поскакали всадники. Значит, и вот они арестовывают его, этого рассказчика. Мне предложили войти в крестьянскую горницу, медленно покачивая головой и теребя помощи, я направился туда, по суровыми взглядами прибывших господ. Я все рассчитывал, что меня, как горожанина, который отличается от деревенских жителей, незнакомого человека, пощадят. Но вот вошел судья и сказал: «Вот кого мне жаль». Опять-таки загадочная фраза. При этом он посмотрел на меня очень строго. Комната скорее походила на тюремную камеру, чем на крестьянскую горницу. Вот образ тюрьмы возникает сразу, да, какого-то судебного разбирательства, да, какого-то преступления. Пол был, вот как выглядела эта комната, описывает Кафка, пол выложен был каменными плитами, стены были темные и сплошь голые. Ужасный вид такой, да, какой-то жутко убогий. Только кое-где были вделаны железные кольца почему-то, а посередине нечто среднее между нарами и операционным столом. Вот нары. И это знак, значит, тюрьмы. Операционный стол – это больницы. Значит, его ввели в какую-то комнату, которая напоминала что-то среднее, была чем-то средним между тюрьмой и больницей. То есть два очень таких казенных дома, очень и очень страшно для человека, который ограничивает его свободу, да? То есть он оказался в заключении, он потерял свободу. Вдохнул ли я когда-нибудь иной воздух, кроме тюремного? Вопрос, да? Вот дальше вопросы. У Кафки очень часто его определение заканчивается вопросами или многоточием. Вот основной вопрос, который встает передо мной, вернее, встал бы, если бы у меня была малейшая надежда на освобождение. То есть последняя фраза говорит о какой-то безнадежности, да? То есть никакой малейшей надежды на освобождение нет. Куда исчезла сестра, встретится ли он с ней когда-нибудь, она как бы главная виновница, но этого совершенно невинного поступка. Она главная виновница совершенно невинного поступка, да, можно так сказать. Он ее потерял, и вряд ли он ее когда-нибудь встретит. То есть что мы видим здесь? Мы видим ситуацию очень типичную для Кафки.
Невинно осужденный человек. Здесь явно невинно, потому что он вообще-то ни при чем, да? Он и не стучал в эти ворота, явно, если стучала, то она. А если постучала, что это за преступление такое? Вот мы видим здесь такую особенность сюжета Кафки, который встречается очень во многих его произведениях, там в новелле «Приговор», скажем, и в романе «Процесс», и в других. Это вот какая-то ничтожность поступка и жестокость наказания сочетаются, да? Да, вот, скажем, недавно записанные тоже мной новеллы в исправительной колонии, ничтожность проступка, да, там солдат просто уснул ненадолго, ничтожность проступка и тяжесть наказания. Ну, там вообще в исправительной колонии солдата ждала смертная казнь. А здесь просто вообще какое-то заключение, может, пожизненное заключение. И так герой, значит, лишился свободы. Это явно как бы несправедливо. И вот представлен какой-то образ абсурда, конечно, абсурдного мира. Конечно, это не об одном каком-то человеке. Посмотрите, что здесь нет имен, как зовут лирического героя, мы не знаем, как зовут его сестру, как зовут всадников, мы не знаем. Мы видим что-то устрашающее, что-то совершенно несправедливое, что-то абсурдное. А по существу речь идет о бытие человека в мире, да? Это такая экзистенциальная притча о участи любого человеческого существа в этом мире. Значит, что получится, если мы будем опираться именно на этот рассказ, какую философию мы можем здесь вывести из этого рассказа? Ну, конечно, ужасная какая-то мрачная картина. Человек попадает в этот мир, он совершает какие-то действия очень невинные, вот, но он за это осужден. Он осужден и должен умереть. И здесь, конечно, вот то, что и тюрьма, и больница одновременно, и не то, и не другое, тоже здесь приводит к какой-то такой определенной мистике, загадочности вот этого рассказа. Здесь нет ответов никаких, здесь есть мрачная обстановка, вот, и здесь есть вот это, характерная для Кафки философия, какой-то агностицизм, может быть, но агностики нет, они просто были, они не верили в, значит, как бы возможности познания, но они были рационалисты. Вот, гносики, агностики, а тут мы встречаемся с чем-то другим. Здесь мы встречаемся с своеобразным таким художественным, это художественное произведение, художественным миром, полным каких-то загадок, каких-то мрачных образов. И вот этого, мне кажется, пессимистического взгляда на человека и Вселенную. Вот в таком мире жил Кафка. Это был его внутренний мир. Спасибо.